Ты смотри по сторонам. Все. Я шахтерил, да? Ты сидел, Свят стоял с факелом, я факел поднял. А потом, давай я вот так его брошу, и пусть вот так вот светит. Бля, круто, два здоровых мужика стоят с мой третий работают. Жиза, блядь. Мы это коучи. Коуч. Сука, тренинг-менеджеры, блядь. Главное, верь в себя, а ты нам еще должен за это останешься, прикинь. Да. Я как на тренинге. Давай, мы тебя мотивируем. Давай, just do it. Смотри, зона уже пришла тебя ебать. Но ты не ебись. Давай. Смотри, вот эта зона, да что она может тебе сделать? Ты самый сильный рудокоп. Сука, хватит. Плохо становится. Еще разок. Давай. О, давай. Молодец. Вот Что это бы ты без нас сделал? С тебя 5000, блядь. Хотите прикол? Welcome to the club, buddy. О, портал. Это один. Я понял. Как ставить кемпфайр? Я не пройду больше через зону, пацаны. Тогда уходи. Я ставлю кемпфайр. Попробуй Ну, поставь кстати, И кемпфайр. потом Здесь. рес надо нажать, да? Потом рес надо нажать, да? Ну, Рога заходи, ну хотя, блядь. Блять, заходи. когда кэмфайр поставить, рес надо нажать, да? Я не знаю, как это работает. Ну, Мы ты же просто в говоришь, прошлый что раз... ты хотел. Ну мы прожимали и выходили через него. Да, рест, отдохнуть. И нас зона убивает. А, нет, лечит, слушай. Он лечит. Они поменяли что-то, понял? Ну, пиздец, все тогда мы сгинули, походу. Идите туда. Да тут зомби, Зона. все, пизда. Так, а зомби медленные, отбегайте их. Нет, дальше уходи, дальше проходи. Да тут порталы все тут, в зоне. А где зона? Все красное, блядь. Куда идти-то? А, все уже красное. Все, зоны нет. Пожалуйста, успейте. Зомби промахнется. Да хуй он промахнется. Да, Затянуть их надо. Заебись, блядь. Ну, И- Красный это на следующий этаж, это тебе не поможет, блин. Слышь, Ань, всего один тип перешел на следующий этаж. С кемпфайром, конечно, знают нас подставить. Да. Не вышло больше, смотри, Просто да? мы выходили на кемпфайре. Значит, они поменяли что-то. Значит, это баг был, понятно? а если бы пошли ногами, дошли бы до портала. Да, дошли блядь. бы. И зомби бы перебили. Ладно, Руслан, я записал тебя в Все, ну книжечку, я заёбщик. не знал, пацаны, я не знал, честно. Единственный, кто выжил, я не Единственный знал. вышел такой, он Рогу отыгрывает, бля! Он свою шкуру спас, а пацанов продал. Это полное погружение в отыгрыш Роги. Пацаны, я вам отвечаю, вы съебетесь через кемпфайр. Я пошел через портал. А ты чем ты дверь закрываешься, да? Вот это полное погружение, я понимаю, в отыгрыш, блядь. Дэн, нахуй. Слушай, ну сейчас мы по-другому чуть сделаем. Я отхожу, и мне похуй. Так, ты квадраты, Я успел. квадраты. Это мимик может быть, осторожно. Да, это он! Сука. Вот теперь вот так. Что, блядь, сука, посрался, топор держи, может тебе нужен. Он two-hand, это я быстро щитом хотел. Но я возьму под второй билд. Бать. Так, смотри. 180. И по тапкам. Давайте веду направо. Прямо. Направо. Дверь. Прямо. Налево. Дверь. И все, ты в зоне. Вот сюда забегаешь, и вот ты в зоне. Паучок впереди. И ломай их логово, у них логово. Вот, видишь, эта хуйня слева, это логово пауков. Ломай логово, они сейчас еще полезут. Этот может когда он будет урчать, убегай. Я тебе ловушку нашла. Это было очень драматично. О, чувак! Куда так в него в лоб-то идет? Там клирика пиздит сначала.
Блять. Надо было дагер, наверное, оставить. А почему, что это клирик? Оп, клирика убил. Хилится, пидор. Ты тоже можешь. Клирика я его сложил. Ну-ка, давай, файтиться. Пропустил. Ха-ха-ха! Минус 2 нахуй. Тибэк, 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 тибэк. Вот тут сундучок. Видишь, где я? Щас. Тут Тима из 3. Ага. Мага уронил! О, пауки есть. Пауки, что ли? Уронил. Лукаря, прессуй его! Да. Он меня Ёбнул. успел убить. И мы обменялись с ним. Все нормально. Все нормально, я мертвый. Я тебя подниму сейчас. Все? Бегу, я тебя подниму сейчас. Это ты? Да, я вот. Нет, это не ты. Или это ты? Может и я. Да нет, не ты. Блин, Ну вот, значит, я. Мы где-то вот здесь, да, обменялись. Прям я в него пускаю стрелу, ты говоришь готов, и я падаю. блядь, как надо в руку взять, да, ее? Сердце взять, да, и завязать его. Пауки впереди ползут. Надо, чтобы меня не ёбнули. И залутать еще этих чуваков надо. Блин, бать мы их разъебали. Ты классно ёбнул мага. Я потом ворвался в файтера. Здесь люди бегут на тебя, люди бегут на тебя! Да возьми ты щит ебучий. Пиздец. Дороги. Просто свиньи ебаные на рогах. Да. А нас атакуют. Ага, вижу. Воин. Смотришь? Да. У меня здесь приз получил 2 стрелы. Приста сначала, приста! На тебя приз идет. Убил приста. Все, давай, я кайчу второго. Бочину дал 2 стрелы. Если он мне еще раз ударит, он меня убьет. Я пытаюсь. Я на КД. Ему тоже плохо. Да, вижу. Хилюсь. Давай, я его держу, пока отхиливайся. Угу. На КД. А, он факел решил кинуть. Иду на него. Дал стрелу, все. Да, он в меня пытался ударить, и я достал. Хорошо. Как команда. Ох ты как. Облако, оказывается, ловушки активирует. Знали, теперь знаете. Кто активирует ловушки? Не успел даже и передануть. А кто активирует ловушки-то? Облако. Облако. О, Саш, смотри, я Почему ты быстрее меня открываешь? Сабельку я себе Барбарин. взял, да. Я сильно раньше начал открывать. Ань, смотри, я скину. О, спеллбук, это хорошо. Да, благодарю, пиздата. По броне меньше. Я нихуя- помедитирую. Нихуя не пиздата. Иди это самое, олень.
Что там? Зелененькая туника, вот, рядом с тобой лежит. Она по броне слабее, мне лучше пусть брони будет побольше. То, что я не могу носить. Ну, ща я Она all домедитирую. classes. Она all All classes, class? блядь. И правда, Magic Resistance. Паша, внимание. Внимание. Вот, видишь? Видишь, как мы умеем, как команда работать. Паша! Где внимание? Внимание! Пошла жара. Понял, стена скакивает. Один раз ты сказал, и тут же в локте стрела, блядь. Пиздец. Он идет со стрелой. Таких друзей за хуй да в музей, блядь. Просто. Паша, а можно я свою стрелу заберу?